Всем привет! Меня зовут Азаренко Евгений Владимирович. И мне 38 лет. Я проживаю в городе Вараш, в Роминской области. Закончил юридическое образование, имею неполное высшее. Работал более 11 лет на Ровенской атомной электростанции. Вот. Сейчас оттуда ушел и решил заняться немножко своим частным делом. То есть познакомиться с девушкой которая все таки была бы наверное хозяйкой матерью у меня есть двое детей уже довольно взрослых дочке 13 лет сыну 12 лет вот хотел бы чтобы вот вы нашли какой-то общий язык если вам что-то понравилось, все остальные мои данные под видео